предлагаем вам вольное переложение немецкого фольклора для Geschichte» или же историю о прицеплючке а вот про сегодня мы совершим с вами путешествие в средние века именно в начало 16 века в германии но для начала мы окунемся в атмосферу всего того что окружает нас сейчас наш родной город харьков 21 век нашей пазлоной выслушайте речевые аналогии. Давайте не забудем, что когда-то в Германии языком простолюдином, простонароде черви был немецкий язык. Настоящее же знать, духовенство, размовляло выключно высокобыльможную латыною. Латынь в этом нашем постановке будет звучать русский язык. Простонародно немецкий, украинский вы уже примерно видели тут по костюмам, как это все будет звучать. И для начала наша самая первая сцена. Представлять особо ничего не надо. Обыкновенная семья, город Харьков, сидит семейка и смотрит телевизор. Надзвичайно красива і, і ще, справді найбільша. І ще сказав, що, ти, що коли молишся в ній, то ти ближче до Бога, ніж в інших церквах. А це правда чи ні? Ні, насправді, Максиме, молитися можна в будь-якому місці, але молитися і поклонятися треба у дусі і правді. Але дуже щаслива та громада, в якої є така красива споруда. Або, може, менша, але красива своя церква. А як побудували свого святого Петра? Ну, це давня історія. Це було в 16 столітті, в Німеччині е, відбулася така історія, як говорить німецьке народне оповідання. В той час люди не дуже розуміли, в чому, хто їх не дуже чітко розуміли, як вони спасаються, і е, вважали, що шляхетні громадяни повинні говорити. Не якоюсь там просто народною мовою, а використовувати особливу імперську латинську мову. Отже, слухай, я була справа і тепер, дорога община, після такого краткого і вполне понятного вступлення по телевізору, ми обращаємо наш взор в Германію Начало 16 века. Происходит таинственная встреча в ханче постоялого двора драйв -ферке. Во время этой встречи мы знакомимся с нашим первым персонажем, бедным студентом Ансельмом. Пожалуйста, пару сочка хліба. Ти що здорів? Тут тобі не було, що хлібом не торгуємо. Ну, у мене всього 10 гелер. І що ти тут забув з 10 гелерами? Це готель, ресторація, а не богодільня. Гець від ну, це? Це ще поганіха логітні штани. Ну, так печален, друг мой, могу ли я тебе чем-нибудь помочь? Кто здесь? Кто вы такой? Не бойся, Ансинь, мой старый знакомый. Дерись мне и расскажи, что происходит с тобой. Да что тут рассказывают? Дела мои совсем плохи. Денег нет. Наверное, учебу придется бросить. Да я отсюда скоро попробую. Довольно! Ни слова более. Я знаю, как помочь тебе. Посмотри, что лежит на столе рядом с твоими книгами. Что это? Это прицеплючка. Он притягивает деньги. Тебе достаточно положить его себе в карман. И у тебя в другом кармане будет столько денег, сколько ты пожелаешь. Я готов продать его тебе. Ну, «Ну, добрый господин, но у меня всего 10 геймеров». «Этого достаточно. Только знай, что после твоей смерти твоя душа будет принадлежать мне. И если ты захочешь избавиться от присыплючки, то ты сможешь продать его кому-нибудь другому. Тогда его душа достанется мне вместо твоей. Но учти, ты можешь продать присыплючку только за меньшую сумму, чем так» которую ты готов заплатить мне за него сейчас. Ты согласен? Да нет, выбора особо нет. Согласен. Отлично. Договорились. Положи 10 на стол. Теперь присыплю чай твой.

Но вполне наладилось во всех буквально отношениях. Ну, как мы все прекрасно знаем, человек присвящается абсолютно всем, что он даже не имел и в каком призове он бы не имел бы деньги так как ему достался подобным образом этот преступлючка. Но при таких загадочных обстоятельствах эти мысли о будущем, что же ждет, когда это все закончится, не давали бедному студенту покоя. Сцена вторая. Раздумие о будущем. Да, жизнь наладилась. Денег полно. Только вот что ждет меня после смерти? Ансель, как мы с тобой договорились, твоя душа будет принадлежать мне. Надо что-то делать, надо срочно что-то делать. Ты можешь его продать? Да. Да. Только вот кому? И решила студентов все придумать, как же справиться с этой ситуацией. Кому же все-таки удастся продать из своих знакомых, друзей, студентов вот эту вот загадочную штучку? Прошел ровно год после этой таинственной встречи. Сцена третья. Два студента. Привет, друг! ти як я мав другу студент? Так, тільки вчора приїхав із села до університету, а вже сьогодні здав останні іспити першого села. Мене звуть Ас. А це мене. Із села? А ну і видно, не із села. <реку> Мені <реку> А що ти збираєшся робити на каніку? Трохи попросила, щоб мати гроші на хліб, що де. меня, на каникулах надо отдыхать. Я б за любви, но у меня нема таких кошек на любви. Поехали со мной. Деньги это не проблема, они у меня есть. И отправились оба студента в путешествие по Европе, посетив Лондон, Париж, Брюссель, Роттердам, Гамбург и в конце концов вернулись в свой любимый родной город Нойштад. Уансельна, ты настоящий друг. Мы чудово провели час. Дуже вдячний тебе и святому Христопору за эту чарівну подачу. Шкода за мы запізнилися на навчання до университета. Але ж так важно сыграть, в чем они Хотів би бы я мада и столько скільки сколько их тебе, напевно тебе Бог ясно благословил, Мабуть, ты ревно молиться до всех святых и слышал Ангелов Ха-ха-ха, то Это принцип Он дает тебе столько денег, сколько ты пожелаешь я готов тебе уступить его подружбе дружбе за 9 миллионов. Всего за 2 миллионы? Почему так мало? Ну, Ансен, но мы же с тобой друзья. А между друзьями не может быть никаких разногласий. Так, раз, купов. Дэви Гэллери, понимаю. Дуже дякую тебе, дружеская, Ансельма. Ты справедливый друг. Сегодня вот, а наш герой так лихо избавился, и деньги остались при и главное, что он может себя почувствовать совершенно свободным. Послушаем снова, что может рассказать нам наш старый знакомый студент Да, Да, удалось. И денег полно осталось. И как говорит, чем спекать этого причем? Поражаюсь я вам, Люди. Так подло и бесчестно поступать не приходит в голову даже мне. Ой-ой-ой, можно подумать, что за сантименты. По крайней мере, не скрывала тебя твою будущую судьбу. Я да знаю, я знаю. Да, я тут признаться не лучшим образом. Лучше пойду и расскажу ему обо всем.